нашли ему место вот под деревом. Жалко птенчика. Надеюсь, дай бог ему здоровья в том мире. Попадет он в рай. Здесь мягкая земля, ему будет хорошо. Мы закопали под деревом, чтобы ему было хорошо, его тело не сгнило. Здесь чернозем, здесь хорошая земля, ему будет мягко. И сейчас муравьи. Да, может, что-то ему оставим тут на память. Давай мы вот этот... Креста у нас нету. Давай у нас будет палка, это как наш могила. Если хотите положить ему цветы, мы возле маточки на 10, тут белый магазинчик продукты. Мы вот в этом саду. Если кто-то из вас захочет положить цветы, приходите, положите ему. Очень жалко его. Он зарыт под этим деревом. Увидите по этой палке. Всем пока.